Друзья, всем привет! В общем, забыл сказать одну неприятную для меня новость. В общем, сейчас постараюсь показать ее. Двигатель, конечно же, горячий, возле гаража нахожусь. Но хочу показать один нюансик. В общем, на холодную стал слышно неприятный стук двигателя. Как я понимаю, это, скорее всего, цепь. И поэтому в ближайшее время потребуется ее замена. Сейчас постараюсь показать. Двигатель, наверное, горячий, поэтому такого стука не будет. Потому что все-таки сейчас попробуем, а там уже посмотрим. Поэтому нет, на горячую этого стука практически нет. При запуске только цепь прогибается, слышно. Но на холодную, когда двигатель остывший меньше 50 градусов, его слышно отчетливо. Сейчас, в принципе, такого тарабания нету, но постараюсь записать, как это именно при холодном запуске. Пробег на данном сейчас на автомобиле у меня 160 тысяч, но, как выяснилось, я листал объявления, всякие там программки для проверки автомобиля. Машина, когда я покупал, у ней был пробег 107 тысяч километров по одометру. Но, пробив через программу, выяснилось, что машина светилась на дроме месяц назад, в другом городе, конечно, в Кемерово, откуда она изначально была привезена. Там она светилась с пробегом 160 с копейками, не буду врать, там 165, что ли. То есть примерно 60 тысяч было скручено. То есть если у меня сейчас 160 тысяч пробега, то прибавляем 60 тысяч сматанные, где-то 220 тысяч сейчас пробег у мотора. Ну, в принципе, к этому времени всегда и где-то растягивается. Конечно же, цепь растягивается раньше, уже проявляются первые признаки. Но вот у меня примерно начало появляться к этому пробегу. Так как гидронатяжитель я менял, может быть, это помогло, что... Ну, хотя провисание цепи, он, конечно же, никак не поможет. Если цепь растянулась максимально, то он не поможет. Ладно, постараюсь записать видео при холодном. И в ближайшее время, возможно, ближе к зиме, буду заниматься ремонтом двигателя. Когда гараж обделаю, чтобы свет был, чтобы было комфортно ремонтировать машину, в ближайшее время этим займусь. Так что до скорых встреч на моем канале. И всем пока.